Кто на меня? Кимоно дзюдо. Ты кто? Тоже кимоно дзюдо? Кто на меня с ней? Кимоно дзюдо. Ты меня тоже снимаешь? Да. Кто на нас с Викой? Друга. Все, мам, я буду снимать влоги на YouTube. Пока. Все еще, мне кажется, по-разному, но ничего страшного. У меня что, одинаковое лицо, что ли, нет? Ну и все, абсолютно. Ничего страшного. Что я на Met Gala, что ли, иду? Это что вообще? Что я сказала? Ну, как будто я не туда. Рентер. Так, мы вот давайте сначала дверь. Что-то такое. Заходим, такие, оп, повесили, оп, все есть, значит, зонтики есть, зеркальце маленькое есть, вот такое вот это, вот такое ключики, окно, большое окно, еще одно зеркало, что-то тут такое. Ага. Тут для обуви. Ой. Что тут еще лежит? Заходим. Тут еще одни огромные эти подоконники. На них можно сидеть. Я уже посидела. Спасибо. Значит, два вот таких вот диванчика. Вот такой вот. Что это? Не знаю. Вот камин. Вот друзья. Вот еще огромный. Да. Вот очень красивые стульчики. Диван. Шкаф. Открытый. Пока. Туалет. Тупо туалет. Зеркало. И тут тоже. И вот тут картины такие. Так. Ага. Значит, вот у нас кухонка, очень классная кухонка, все мне очень все устраивает. Вот, значит, посудомоечная машина. Тут дофига посуды. Есть кофемашина. Все вот даже, холодильник. Он вообще врублен, нет? Да. Вот, закрыла. Тут вот еще вот такой вот шкаф. Выходим сейчас. Вот тут, значит, ванна. Вот тут зеркало. Вот это туалет. Вот. Ага. Очень все еще много чего есть. Значит, это скрытый шкаф, зеркало. Сюда горничная. Вот, значит, два вот таких вот огромных. Ага. Ага. И вот. И вот. Все, пока. Махай. Добавлю тебя в влог. Что тебе подарили? Не снимаю. Ух ты. Бедняга. Он вечный тип, блядь. Слушайте, я вижу. Красота вообще просто супер. Доброе утро.
Что-то не чувствую, что оно, конечно, доброе. Ожидаем, что Бритни Спирс убили. Или на заточении. Сделаю абсолютно не похоже, но это не важно. Мило. Прям, ну, да, прям хорошее первое впечатление. Хожу, брожу рядом с домом, пью кофе, фоткаюсь. Хожу вот так около этого люка. Мне страшно. Ну вот. Здорово. Солнца, блин, нет. Заход через 10 минут. Ну, как бы, удивительно, да? 9 часов вечера. Как бы, ребята. Вот я перекрасилась. Глаза. Ну, в принципе, все. Чтобы пофоткаться. Где? Ну, как бы, нет, ну где тут, но кто? Никого. Вот. Это вообще грустно. Вот у меня за 3-й раз, когда я езжу в Питер, у меня нет ни одной нормальной вот фоточки где-нибудь, чтобы меня кто-то фоткал. Потому что. Вот. Глаза. Опять уже осыпались все блестки. Пока. Если что, я сделала штатив из туалетной бумаги. Все, что было, окей. Вот сюда света не хватает. Вот надо было кольцевую лампу брать с собой. Побывала я сегодня в Выборге, потому что я слышала от своих родителей, пока мы гуляли. Там очень все заброшено. Ну, типа, облази, не реставрированные дома, очень вот такое. Но вот это, блин, да будет странно звучать, наверное, это единственные заброшки, около которых мне комфортно ходить. Я не знаю, с чем это связано и что из этого можно вынести, но вот мне очень понравилось, правда. Вот мне очень понравились заброшенные дома и дома, которые облазят. Мы когда уезжали, мне так захотелось там пожить месяца 3 и почувствовать, какие там люди. Мне очень захотелось. Вот узнать, как они общаются с другими. Потому что я понимаю, что в каждом городе какая-то своя атмосфера, и по-другому чувствуется общение между людьми. Я понимаю, что, скорее всего, через месяца 3 я не буду смотреть на эти облезлые дома и такая, вау, да? Думаю, да.
Ну, мне прям хочется пожить среди этих людей. Вот те, кто живут в Выборге. В Питере, в Питере, конечно, очень мне хочется здесь пожить. В Питере я всегда приезжаю в мае, и это всегда после учебы. Ну, она как бы не заканчивается, да, там еще неделя или 2 остается. Но я прям вот наполняюсь, мне начинает хотеться заново жить. Как бы по-русски это не звучало. Я понимаю, что если я поживу здесь годик, то я, скорее всего, передумаю тут жить, потому что тут очень холодно. В период в сентябре до апреля, примерно так. А я холод не переношу. Мой психолог сказал: ты как дерево. Ты вот замерзаешь, засыпаешь на зимний период, а потом расцветаешь. И я такая: да. А что мне делать? Я как бы хочу жить в этот период времени. Поэтому очень не хотелось бы просто тут побыть летом, потому что летом никогда тут не была. Только вот в мае. На белые ночи посмотреть. То есть тут как бы уже, да, в 9 часов я выхожу, у меня в городе уже все темно, уже можно спать ложиться, а тут я сегодня погуляла. Это волшебный город. Волшебный просто. Все. Доброе утро. Это вот единственная кровать, которую мне хочется заправлять. Я вот ее заправила, все, больше таких нет. Не присутствовало в моей жизни. В общем, сегодня 9 мая. Мы никуда не пошли, потому что был парад. Я его не слышала, я его не видела. Я проснулась в 12. Сейчас я пойду кушать и заниматься английским. А потом буду собираться в театр. Опять использую туалетку для штатива. Окей, я умылась. Окей. Вообще бы, смотря на мою голову, в принципе, можно было бы, если честно, помыть ее сегодня. Если честно. Не так, конечно, все плохо, но было бы славненько. Но мне кажется, что я не успею покушать, взять английский и помыть голову. Потому что я ненавижу сушить феном. И нет, не сегодня. Решала вопросик. Блин, она такая чистая. Класс. Класс. Это что такое? Поясните, пожалуйста. Ну, это, наверное, для пиццы, да? Да. А это? А это что такое? А вот это что такое? Непонятно. Вот это я вообще не понимаю. Вот это вот. Это полежать. Подушечка, да? В изголовье кровати. Окей. Где лопаточка есть? Вообще нет? Какие красивые ложечки. Боже мой, красота какая. Друзья, которые будут это смотреть, пожалуйста, делай вид, что вы ничего не поняли, окей? А лопатки-то нет? Как без лопатки жить? Подождите, серьезно? Без лопатки вообще жизнь, не жизнь. Будем вилкой. Будем вилкой. Тут у нас есть вот такое. Oil. И вот такой oil. Я не разбираюсь в цветах oil, но мне нравится вот эта баночка, поэтому я буду пользоваться ею. Ой, я не ту включила. А тут такой сковородка, как будто тут масло-то ей можно и не надо. Я слишком поздно поняла, окей? Короче, у меня получилось, что я одно яйцо все-таки сделала. Все, Галя, врубай. Шарлотку. Одно яйцо у меня, короче, это желточек получился целенький. Ну все, желточек целенький развалился. Ну и пожалуйста. До тарелки не дожил, к сожалению. Выглядит очень скудненько, если честно. Ну ладно.
Приятного аппетита. Я нормально говорить сегодня буду, нет? Приятного аппетита. Я не знаю, ходить друг к другу at home. Вот такие вот ягодки, шоколадки из Выборга. Я очень люблю чай пить из пол-литровых кружек. Тут, соответственно, таких нет, кроме пивных, но я решила все-таки не пить из пивных кружек сегодня. Вот. Вот это вот конфеточки такие вот очень прикольненькие. Мне больше всего понравились вот эти. Вот эта посыпка немного острая, а внутри ликер. Вопросы? В общем, я сдаю ОГЭ по английскому. И я не хочу сейчас сделать ОГЭ. Тут есть такое чудо. Готово. Есть вот такая. Осторожно себе. Доброе утро. Родители уехали, я сказала, что я с ними никуда не поеду. И я немножечко не планировала просыпаться так поздно, к часу дня. Ну, я помыла голову. Я вот думаю, есть мне или не есть. Ну, смотрите, вот это вот, я понимаю, муж повесился. Ребят, можно вас сюда поставить? Я не понимаю, почему я выключила видео. Теперь вы охлаждаетесь в холодильнике. Короче, наверное, я поем и пойду быстро собираться, потому что я хотела также накраситься. Крашусь я в последнее время час, а не 5 минут, как обычно. А время тикает, 15 градусов на улице. Мне что тут сидеть? Что я тут сижу? Значит, вот такой вот маковый тортик у нас сегодня на завтрак. И тут еще много чего у меня есть. Тут мама съела эклер, блин. Вот такой вот. И еще по половинке всего остального, потому что мама съела. Все, я ем, крашусь.
И иду покорять Питер. Покаталась час на самокате по ребрике. Я в какой-то момент забыла, как называется по ребрике по-московски. Вот и я опять забыла. Это было сложно. Это было сложно поднимать его на 50-метровый поребрик. Типа. Ну ладно. Все. Я, короче, решила, что мне надо пойти за цветами. Иду за цветами. Я надеюсь, что не потеряюсь. Все, пока. Я гонялась за ними полчаса или час. Google карты говно. Такое очень большое говно. А покупать цветы в центре тоже такое себе удовольствие. В моем городе сейчас темно. Окей. 9 часов. 9:04. Я понимаю, что начинаются белые ночи, и это так не всегда тут происходит, окей? Но... Я не хочу ехать обратно в этот Мухосранск и сдавать экзамены. Пусть все мои друзьяшки сюда приезжают. И парень мой тоже пусть сюда приезжает. И мне что тут? Я устала одна гулять. Я устала сама себе покупать цветы, окей? Все! Этот влог выйдет непонятно когда. Если он выйдет, будет вообще прекрасно, но я их уже и так пригласила, и все, ребят.
Посидим еще раз на данном прекрасном фоне. Новые цветы. В общем, у меня сегодня было что-то типа свидания с самой собой. Боже, это было просто прекрасно. Я пошла направо. Окей. Пошла направо, потом мне стало очень жарко. Я вернулась, посидела тут час где-то. Это остыло. Мои вещи тоже все остыли. Сходила, поела макового тортика с капучино. И пошла... Что дальше делала? Я пошла кататься на самокате. Я прокаталась час. Это было прекрасно. Конечно, сложно было находить... Ну, хотя как, я каталась, в принципе, по набережной реки, не помню какой, я напишу. У меня были недоперегонки с одним каким-то челом. Я что-то еду. Он идет пешочком, я вижу у него скейт в руках. Вот, он на меня что-то повернулся, посмотрел, я шла там пешком, потому что люди, это что-то повернулся, посмотрел. И я его увидела через где-то еще 10 минут езды по одной улице. Что-то он оборачивался, я еду, а потом я такая, ну, хорошо, поиграем. Обогнала его, больше я его не видела. Потом я очень хотела цветы. Очень хотела цветы. И, ну, ребят, не пользуйтесь Google картами. Я сначала нашла один цветочный магазин. Я, короче, иду, и он такой вот, вы пришли. А я, короче, он мне показывает, как будто я в речке. Я такая, мне что, туда? Не туда. Нашла другой цветочный магазин. Иду. Он мне говорит, поворачивайте налево. Там налево дом, а направо дорога. У меня уже, я на пределе. Я нашла еще одну. Ну вот она, там были не очень. Вот это самые новые, самые свежие за 1400 рублей. Ну вот, мне хотелось сегодня потратить деньги, окей, мне сегодня мне очень сегодня хотелось потратить деньги. Я не снимала в книжном, но я купила открыточки, сейчас покажу. В книжном я не снимала, потому что мне было еще не настолько комфортно. Вот, но я вот накупила вот таких вот 11 открыточек. Что-то себе, может быть, все. Но вообще-то вот друзьям тоже надо. Но что-то тут точно себе я знаю. Ну вот. Думаю, завтра я пойду и целенаправленно куплю специально для них. Потому что, мне так нравятся все эти открыточки. У меня дома есть чуть-чуть несколько с позапрошлого года. И это просто прекрасно. Просто лучшее, что придумал Санкт-Петербург. Ладно, не сам, но, короче, ладно. Потом у меня вот отвалился один цветочек, потому что я ходила с ними, типа, я думаю, понятно, что один цветочек не выдержал. Я решила, что он должен пожить все-таки чуть-чуть и, не знаю, как это комментировать, но выглядит неплохо. Вот так. Это был один из самых лучших дней за очень долгое время. Очень долго. Я прям отдохнула, мне стало так хорошо. Вот, я рада, что вот такой у меня вот день произошел с самой собой одной. Но честно, я бы хотела бы со своим бойфрендом, окей, тоже неплохо было бы. Угу. Но потом приедет, не важно, что сейчас школа, абсолютно не важно. И с друзьями тоже. Было бы славно. Я, короче, когда ездила на самокатах, я потом слезла и записываю парню кружочек и такая, типа, вот, правда, вот я ездила хорошо, но вот на поребриках я в книжном увидела камешек, который можно было купить, такой вот маленький. Там написано было поребрик. И я забыла, как называется бордюрчик. Я такая,
как он называется? Перевернула камеру, показала ему бордюрчик, такая, ну, поребрик. Ну, такой бордюрчик. Я такая, ага. Через 5 минут я забыла, что такое бордюрчик, и такая поребрик. Ну, я как будто, знаете, стала такой кринж человеком, который вот был 2 дня в Питере и уже такой поребрик, парадная. Ну, правда, это выглядит так. Ну, правда. Ну, я просто забыла. Не осуждаем, пожалуйста. Желаю каждому чувствовать себя так же, как я. Сегодня, сейчас. Очень много раз в неделю, в месяц, в год, во всю свою жизнь. Потому что, ну, вот так ходить, наслаждаться самим собой, наслаждаться природой вокруг себя, архитектурой города вокруг себя. Я хочу подарить это чувство всем людям на этой планете. И хочу сохранить его навсегда. Я чисто приехала в Питер, чтобы начать новую жизнь. Да, я всегда приезжаю в Питер, чтобы начать новую жизнь, забыть, как будто у меня решатся все проблемы. Нет, но на самом деле становится обычно легче. Ну, после такой разгрузки. Не болейте за меня, будьте здоровы. Сори. Ребята, кто смотрит экстрасенсов? Что, я не знаю. Это без комментариев. Окей. Все. Пока. Спокойно. Доброе утро. У меня все болит. У меня еще начало болеть все ночью, когда я начала ложиться спать. У меня болела вся спина и все ступни. Это просто ужас. Я ушла в папке. Болят. Вообще-то, что-то вот я проснулась, и мне абсолютно не хочется никуда идти, потому что я вчера не так нагулялась. Вот, но сегодня я иду с родителями. Я думала, что я погуляю весь день, но, может быть, я погуляю не весь день. Но вообще посмотрим, как я буду себя чувствовать, потому что чувствую себя я не айс. Окей. Сегодня на таких вот легких движениях. Тут вот блестючки. Вот тут вот. Тут тоже должны быть. Вот. И все. Надо звонить родителям и говорить, что я готова, но я не хочу. Я что-то как-то вообще ничего не хочу.
Итак, прошло много времени после Питера. У меня был выпускной, последний звонок сегодня, вот, и я решила, что пора заснять последний кадр с Питера. Ну вот это чудо мне купили. Вот это чудо просто лучшее. Это просто прекрасно. Не знаю, что я с ним буду делать, куда вешать, куда чего, на лоб. Буду так ходить. А что? Я хочу, чтобы эту красоту видели все. То, что она моя. И никогда не покупала картины. Но вот это, ну, я думаю, что, ну, можно без «ну». Спасибо. Я думаю, что начало пути картинных покупок я начала просто шикарно. Это, ну, правда, прекрасно.